Приветствую вас, друзья! Представляю первый продукт из нашей эко-линейки – это стиральный порошок. И уникальность его в том, что он не содержит агрессивную ядовитую химию, которая разрушает организм человека и вызывает такие хронические заболевания, как аллергия, бронхиальная астма, дерматиты, риниты, кожные экземы. Порошок сделан в пластинках. Одна пластинка на 2 килограмма белья. Вы закидываете прямо в барабан, и вам не нужен ни колгон, ни отбеливатель, ни ваниш, ни кондиционер. Все тут уже есть. Пластинки универсальные, заменят всю бытовую химию дома. Рекомендую.